Просто саме це явище, саме мистецтво, воно якби існує для ось цього е, постійної зміни сприйняття людини якихось речей. Я думаю, навпаки, якщо дивитися об'єктивно, мистецтво не має кордонів ніяких меж, а якщо дивитися з, з боку творця там, митця. То от які його межі є свідомості там моральності, морально-етичних норм? Ви зберіли, наприклад, перформанс, коли йшла людина Просто по вулиці, а її задля власне мистецтва, скажімо, пристрелили б на місці. Це назвало перформанс. <різь> Але <якова, різь> особисто я, наприклад, каже, що не знаю. Ну, просто я я про це говорю, що в кожної людини свої рамки, свої кордони. Да, ми об'єдналися в суспільство, ми об'єдналися в соціальній групи, ми об'єдналися в країну на цілу Хотіла жити суспільстві, я маю дотримуватися їхніх правил. Але це тільки правила ті, які я собі не забороняю, ні, які я дотримуюся, які я собі там не забороняю їх не робити. Ось, і я виконую їх кожен день. А якщо дивитися об'єктивно на якусь таку фізичну одиничну структуру самого мистецтва, то кордонів там немає. Ну але щодо того прикладу. Відповісти на це питання. Той, хто це зробить да, перформер, він буде казати, що це мистецтво. она вин жива в социуме а и социум покарает казать, его да порушение да, социумы такое и вот тут можно мы дошли до этого этапа сейчас секундочку я еще закончу вот этот же диалог насчет смерти да, и насчет э, границ искусства которые э, определяют в конечном итоге смотря ну, э, э, сегодня упоминали о Ессе Павленского ну, я не знаю, это не пьеса, это просто его диалог со следователем. То есть человек произвел такую акцию. Как этот мост, Наташа называется? Малый Конюшенный, Малый конюшенный мост в Санкт-Петербурге. Человек, когда начинаются эти события на Грушевского, горят шины и так далее, он выносит туда несколько листов жести со своими, ну там, товарищами, друзьями, расставляет покрышки, поджигает их они бьют по жести, создают звук. Это все происходит там, ну, под утро, там часа 4, да, там или что-то такое. Ну, еще ночное время. Создаю, значит, звук, и он размахивает желто-синим флагом, да. Вот такой перформанс. После чего, конечно же, там приезжают пожарные, по-моему, тушат эти шины. Его забирают в полицию и ожидают, ну, там, Серьезных обвинений по поводу, ну, по поводу его политической позиции и так далее, как это любят делать в России. И тут происходит такая ситуация, когда сейчас они... Я дорасскажу не у меня этот, в, этот вопрос. А он до сих пор там сидит сейчас? Да, да. Ну, да он про... до сих пор последствия. Да, просто дело в том, что я слышала такое, что поли... милиция считает, что он просто не меняем психически. Не, не, тихо, не, не, нет, Там нет. все нормально, все, все отлично. Же. Психика, у него все хорошо. Не, и нет, я, не я имею виду, что в виду, что следствие тоже имеет -то такое ну, предположение. Ну, не, не в том проблема, а проблема в том, ну, насчет убийства, да. Проблема в том, mm -hmm. что когда... Э, Слева следовать, он говорит со следователем, он говорит, я сделал, типа, вы меня хотите там э, вы меня хотите обвинить или как же это звучало? Насчет произведения. Акция ну, в смысле, я совершила Я работаю с символическим, да. а он да. говорит, а я вас не сужу за акцию свободы, я вас сужу за поджог. За поджог по крыше. Да, то есть порядка, в реальности физически имело да. место одно событие, а в символической сфере. Да, то есть абсолютно абсолютно в искусстве совсем другое событие. Трактовки. И, конечно, там общество, да, там и ну, законы, там общественные налагают определенную ответственность на художника, но здесь чуть-чуть другая еще ситуация, ну и опять-таки, да, он создал дискомфорт для жителей Санкт-Петербурга небесного, э, и, тем самым поддержав, как бы и солидаризировавшись с нами, да, ну здесь на Майдане. И, ну, опять к нему вопрос, да, зачем ты сволочь тут нам портишь воздух и утро прекрасное, вот и со своими со своей этой политикой. А здесь, в Украине, это чрезвычайно важно, да, чтобы в России кто-то там высказал свое добро по отношению к этим событиям. Вот, я я бы хотел... И как бы тоже в искусстве опять эти дистанции, которые расширяются, да, эволюционируют. З поміж різного язика можна не тільки тут, що ти сказав, от тут ми радіємо тому, що в Санкт-Петербургі, а можливо йому захотілося так само виразитися ось, і продемонструвати, що не в залежності від географічної території ми всі прийшли в цей світ вільними. І він синхронізувався Свобод. ті події, яка відбувалася на Майдані. И это снова мы можем каждый в меру своих каких-то бачень, бачений, уявлений, ориентиров давать тогда опис его перформансу.